Сегодня у нас по плану поклеить немного обоев и покрасить плинтуса. Пока муж грунтует стену, я крашу плинтус. Очень удобно его покрасить до поклейки на стену, чем потом все заклеивать малярным скотчем и красить на весу. Стена, которую нам надо поклеить, очень веселенькая, очень кривая, и внизу вот такая вот дыра. Обои в коридор не покупали, используем остатки того, что висит в комнатах. Кстати, обои очень удачные, из-за их рисунка никаких косяков не видно. А еще у них очень приятная льняная текстура.